Вот мой Мурзик котик. Я сегодня взбивала себе молоко для кофе. Вот это сидит и кушает мое молоко. Вернее, молоко для кофе. Вот так он. Вкусно. После того, как он посидел в авокадо моем, теперь он продолжает шалить. Искупали его после авокадо, когда он полежал в земле. Теперь он кушает молочко. Он сегодня у нас отличается. От день мне. Ладно, я посмотрела и увидела это чудо на столе. Отвлечь его или как? Или дать ему продолжить кушать? Ну что ж, теперь пусть доедает. Вкусно. У самого есть молочко. Нет, ему надо из чашечки, взбитое. Прям посмотреть бы, сейчас попробую увеличить его. Увеличим. Наглые глаза нет, не увидим. Мурзик, покажи мне твои наглые глаза. Да какой тут? Тут вкусно. Даже остановиться не может.